Костерок сделали. Сейчас еще сделаем. Так. Я же это за ветками. Я за ветками. Идем сейчас за ветками. Извините, то, что так долго не выпускал видео. Было проблемы. Да и я ленивец. Вон там сколько веток. Ветки ищу! Не надо! Не надо! Ой, я нашел то, что нам надо сейчас! Не надо, сейчас я принесу это. Все. Блин, чуть не упал. Иду! Все. Взял вот такую коробку большую. Не валяется. Сейчас я устрою вам этот пионерский костерок. Ой, блин, какая вот слабая у нас уже. Все. Вот этот пенопласт не кидайте. Нет, я его не буду кидать. Выкини его. Пенопласт, да, сейчас все черный будет, как тигры. Уйди. Убери это. А коробку? Уберите пенопласт, возьмите. Уйди, Алан, я сам. Вот так. Надо закинуть теперь. А прям сверху и положи на костер. А вот я положил. И на видео Пенопласт нельзя. Не надо, уйдите. Со мной. Не надо, я сам все положу. Стой, дайте им один, чтобы махать. Дай меня. Чтобы делать шашлык вкусный. Так, сейчас надо ветку тут найти. Более-менее. Так. А, вот тут вроде как. Ох, ёп! Смотрите. Мне надо вот эту ветку сейчас достать. А, вот эту. И кинуть ее в костер. Нагорело. Давай сюда. Давай сюда. Пап, вот на вот такую. Смотри, она прям ровная. Ох, прям костерок. Сейчас будем снимать видосики. Вот это да. Аж маленькое видео. Вот так я выносите краны. Краны, всякие стройки. Вот мой дом. А чем, дома, хочу там площадка. тоже видеть. Что, видео будешь? Ну, давай. Не буду, я вот это. Да, молодец. Молодец. Где он? Опа. Надо теперь быстро закинуть. Да, вот эти маленькие веточки еще ломать. Давай он сюда. А можешь полностью коробку закинуть? Хотя нет. Полностью закинь, на видео снимай, это красиво будет гореть. Окей. Уйдите. Сверху ее закидывай. А прям полностью? Может хотя бы... Все, не, подождите, уйдите. А, включай видео, короче, все. А ну у меня уже снимает. На, Все снимает? ты будешь оператором. Да. Давай. Нет, короче, его закидывай. Маленький, он нигде. Сейчас смотри, стой, смотри. Давай разорвем. Ой. И все, снимай давай. Сильно большой огонь не делать, пожалуйста. Сейчас как паханет. Уйдите, отойдите сейчас. Оно сейчас стоит. Дальше от стоит. костра. Она стоит, да? О, уже горит. Вот сейчас она стоит. Ну пока что. Полностью она сейчас стоит.
О! Вау! Еще шашлык. Ты больше так не делай, слышишь? Ладно. Йоу! О! Дальше, газы садись. Отойдите. Ладно. Это мы больше так и не разожжем. Картонки нет. Еще надо слишком. Ну, красота. Досмотри до конца. Может, вторая часть будет. Мы снимаем. Да, мы снимаем видео. Вот там. Там мама заядун, да? Жарко. Жарко. Одни штаны покупал новые. Никак не могу, а то я не так. Так и длинные, да. Блин, сегодня одеваю, блин, еле-еле, ёб твою мать, Палочку сгорит он. ну, да. Что, это камень? Да. Не, не сгорит. Не знаю, братан, это откуда. Мне это не грозит. Ну, я знаю, что, блин. Я вообще с детства испытал, хотел бы испытать, что такое толстый, блядь. Я никогда не был толстым, да. Я помню, сука, блядь, протеин, блядь, Витан, блядь, таблетками глотал. Я знаю, качался, блядь, думал, блядь, вот сейчас, блядь, стану качком, не процент сейчас вес наберу, блядь. А где мама? Хоть 100 грамм бы прибавил. Я попить. Собака ступила. Ты собаку скушала. Да мы прикалываемся. Я че, Пам. на гормоны посадил, блядь, тоже Еще летел. Фу, вот это да. Так, надо это дрова прям уделаем. Дядя Миша, знаешь, как надо было взять вот эту коробку, накидать туда дров и кинуть надо было. Пацанчик, ждем мы. Прям Слышишь? пиздец. Любого Ну, уже Все все. равно полыхнуло бы, а потом очень долго. Ну ладно, пока. Давай, дай мне телефон. Снимать будешь? Да. Адон сейчас. Там есть. Да мы уже этот я создали, что потеряно. И все идеально было. Вот